Уважаемые дамы и господа, хочу вам показать удивительный порошок, который называется Аура для очистки дымохода. В любой печке со временем начинает скапливаться сажа. У кого-то быстро, у кого-то медленно. Все зависит от качества дров. Если у вас дрова сухие, то сажи мало используется. Если вы печку используете в замедленном режиме, там называется таком, то у вас может тоже скапливаться сажа, потому что идет неполное сгорание и откладывается. У нас в данном случае еще колено. Колено тоже ухудшает тягу, и здесь может образоваться сажа. У нас спасает вот такой порошок, который называется Аура. Вот. Что мы с ним делаем? У него вот такой красивый гранулы, цветные гранулы. И мерная ложечка. Нам нужно примерно там в месяц раз, ну как часто топите печку, там почаще, пореже. Мы набираем вот такую ложку этого чудо-порошка, вот такую. И, открывая печку, кидаем в центр горения дров. Ну, лучше всего таких надогорающих. Сейчас будет такое бирюзовое, вот оно, посмотрите, бирюзовое красивое пламя. Что он делает? Он сажу превращает в пепел. Она становится более рыхлая, легко отрывается от дымохода, или осыпается, или улетает у вас через дымоход, улетает вверх. Это, за счет этого очищается дымоход. Но сразу скажу, что вот если сейчас бросил, сразу чудо не произойдет. В течение 2-3 дней это идет воздействие на эту сажу. Ну, она эту сажу разрыхлила, потом эта сажа постепенно под воздействием тяги улетает. Ну или осыпается, я сказал. Ну, нашим покупателям, когда у нас делают покупки, мы такую часто даем в подарок. Эту удивительную порошок этот удивительный. Подписывайтесь, ставьте лайки и приходите к нам в магазин.